Всем привет! Сегодня я вам покажу, как сделать РПГшку из лего. Берем такие вот детальки. Желательно их иметь однотонными, но у меня нет таких. Сначала берем вот такой вот пулеметик и мегамагнитофон. Вот так вот. Берем вот такую штучку и сюда. И вот все. Не выходский деталик. Вот. РПГшки готовы. У меня человечек вот такой вот фермер. Видите? Ручка спикачивалась. Сейчас мы дадим ручки РПГ. Ну, в принципе, вот. Мне ручки легко снимаются. Вот. Не знаю, как было полезно. Если не знаю, как это сделать. Короче, теперь знаете. Все. Всем пока.